П'ять років тому Вікторія Котова створила студію арабського танцю. Надихнула її на Це Ірина Сінгаєвська, перший і найулюбленіший вчитель танцю. Саме тоді Вікторія Котова й зрозуміла, цим хоче займатися сама і надихати інших. За п'ять років колектив пережив немало. Репетиції, конкурси, фестивалі, хвилювання і приємне миті перемог. Я хочу сказати, що п'ять років назад я просто влюбилася. мир восточного танцю, В цю музику в ритми, в ці запахи, в ці костюми, дріження. Це просто те, що за... За пять руки в основании студия танцев Виктории Котовой стала местом родным для богатых. Сюда приходят заниматься семьи. нам нравится преподаватель, нравится это эти занятия танцами восточными. Все нам здесь нравится. Мне мама, мама приехала с работы и сказала хочешь сходить на танцы. Ну, мы поехали в этот же день и я захотела. На пятерича студии проявить себя смогли все участники коллектива, от найменших до дорослих панянок. Весли Вікторії, найстарші учасниці и надійна опора у всех починаниях, Запомняталось их мастерство и глядачам. Очень понравилось. Смелость женщин, которые вышли на эту сцену. Сами готовы были бы поучаствовать? Боже упаси. Очень хорошее, красивое зрелище. Получили массу удовольствия, потому что действительно столько деток, столько и взрослых занимаются в нашем городе. Прекрасные танцы. Просто да, молодцы. Вы, вы знаете, может быть. Мы успели оценить красоту восточного танца. А ваш муж, что понравилось? Особенно? Ну, естественно, старшее поколение. Ой, понравилось все. Костюмы красивые, танцоры вообще очаровательные. Все красиво, дети молодцы, а преподавательница вообще. Каждый концерт все время что-то новое, и костюмы, и танцы. И... Когда, когда самые маленькие Деточка. танцевали, как у них все синхронно получает ну, Молодцы просто. Дальнейшее процветание, успехов, чтобы коллектив рос. Я очень рада, что в моем коллективе занимаются самые лучшие, самые красивые, талантливые, замечательные девочки, от маленьких и до самых взросленьких. И благодарна всем тем, кто помог мне провести этот праздник и подготовить, и всех тех, кто придет и пришел меня поздравить. Виктория Котова и участницы танцевальной студии не боятся экспериментов, тому измечают разные танцевальные и музыкальные стили, а бы особливо подкреслить талант каждой виконавицы. Специально до пятеричья студии Виктория Котова додала у выступ и свою участь в танце.